И всем здравствуйте, мы находимся на глобальном сервере, и схватка в осаде у нас продолжается. И речь снова пойдет про первого босса, но уже про вторую команду на него. Это команда призыва. И здесь основная особенность, за счет которой мы выживаем, это Торин. Торин у нас дает невидимость всем, кроме того, на кого он ставит метку. Торин у нас в сете вот в этом, да, и с посохом. Посох здесь только для того, чтобы давать щиты и плюс ко всему вот это усиление с этого предмета, да. Еще одна очень важная причина, почему у Торина именно посох, для того, чтобы ускорение навыков добрать достаточно. Для того, чтобы использовать свой навык ранее, чем 9 секунд. Но вы скажете, здесь 9,1 секунда. Как же он успевает ранее 9 это сделать? А все потому, что у меня есть еще баф вот этого схватки. Баф вот этот на ускорение навыков плюс 30. Его достаточно просто получить, вам нужно будет всего лишь 30 тысяч очков вот в этих личных целях набрать, да? Это делается, ну, очень просто, то есть просто вскрываете сундуки и получаете очки. Если же у вас ускорения все равно недостаточно, так как у меня здесь руны очень неплохо, да, прокачались, плюс 3, то можете вместо посоха попробовать использовать часы. Да, у вас просядет немножечко выживаемость и урон, потому что вот этот эффект не будет так часто работать, но зато вы сможете успевать вовремя. Торин у нас дает метку на Ирзеласа, и, соответственно, он дает невидимость всем остальным. Ирзелас у нас максимум защиты, на остаток очки здоровья, сет у него на заливку, кукольника я имею в виду, вот этот мифический предмет, чтобы иногда усиливать Лильванис и сундук. Синтрелия абсолютно обычная, то есть максимум в атаку и орган. Питомец, вот такой вот обычный питомец на урон. Бернейт не совсем обычная, точнее совсем необычная, у нее максимально защиты и есть точность для того, чтобы накладывать разлом. Плюс ко всему у нее сет предков, то есть у нее часть урона будет приходить ей. Поэтому защиту мы ей делаем побольше. И, соответственно, вот этот мифический предмет для того, чтобы она увеличивала урон по боссу. Лильванис у нас абсолютно обычная, критический урон, то есть шанс крит удара и атака. Расстановка здесь вот такая. Не забывайте про сопротивление у Ирзеласа, да, оно очень важно, потому что босс сбивает энергию навыка. Команда не совсем стабильная, они довольно-таки часто умирают, но при этом также довольно-таки часто можно выкрутить нормальный урон. И максимальный урон, который я пока что смог получить, это вот 950 миллионов, с учетом того, что Лильванис плюс 2. Схема снаряжения у меня вот такая. Ну а тайминги у меня вот такие. Так как Бернейт будет подбегать поближе, и плюс ко всему, когда она использует свой абсолютный навык, она начинает бегать вокруг босса. Для этого я поставил ей 18,5, чтобы босс бил в тот момент, когда она не находится рядом, иначе она довольно-таки часто умирает. Лильванис у нас тоже будет получать снижение энергии, и поэтому она по умолчанию, то есть на авто. В наилучших проходках, да, то есть в наилучших боях, которые получаются, они, в принципе, цикл сохраняют, то есть Лильванис бьет вполне себе нормально. Ну а на этом все, код команды в комментариях я оставлю. Всем спасибо и всем пока.